В связи с усилением ветра с порывом до 30 метров в секунду на территории Жамбылской области вождение становится опасным. Необходимо быть предельно внимательными и осторожными. Для безопасности на дорогах Департамент полиции Жамбылской области призывает граждан заранее планировать дальние поездки на транспорте с учетом погодных условий. Обращать внимание на сообщения служб спасения. При ухудшении погоды ограничить выезд за пределы населенных пунктов. При необходимости пользуясь альтернативным видом транспорта.